Ось маємо цікаву щиту на путужный электропривод. наш автомат на 200. Это тут двери, блин, не открываются так. Он автомат, то на 45, он у нас Це у нас трансформатор тока. То охлаждение, тут летом капец, он оно. Он... Датчики. То у нас счетчик, то у нас выключатель. Тут шины за этим вот а вот красавец смотрите какие бывает частотник охренеть это такие частотник вот входы выходы вот у справа вот я сейчас так это не зависело все три входа он три выхода вот они три входа три выхода раз два три раз два и вон там третий он туда под ланочкой а вот Управление. Сколько тут проводов натыкано. Вот такая мощь. Это киловатт 60. Круто. Ну и тут еще. Тут сейчас я уже похоже показывал, Вот, вот так мы работаем. Вот и выключенный. Вот. Электропривод потужного. Двигуна на частотнику. Звертаю ваш увагу. Це такий частотник буває. Ну, мабуть і більший є. Але цей теж не маленький, враховуючи, який в нас.